Я как Филипп Киркоров буду тоже падать в ваши ногах. Спасибо огромное. Спасибо. Спасибо за то, что согласились принять. Я столько читал про этот дом. Вы даже не представляете, оказавшись в прошлом году в Ивановской области, все местные художники, я говорю, ну скажите, кто у вас самый известный? Говорит, самые известные работали и расписывали колонны в доме Ирины Винер. Это наша самая большая гордость. Да, это правда. Здесь все сделано руками великих русских и узбекских художников. Ну вот видите, это все узбекское. Такая резьба вообще тончайшая. Да, тончайшая. Если вы посмотрите, то везде все разное. А вот это уже русское. Невероятно. Да. Ростов даже как раз вот они главные специалисты по Здесь прошла моя судьба, которая, я подумала, сделала все. И видите, как узбекское искусство сочетается с русским искусством. Это стол тоже весь вырезан. Все стулья вышиты, да. Это все стулья ручной работы, и нет одинакового рисунка ни одного. Это волнуется, а это я вот тоже в национальном русском таком, это Елецкий кружева. А вот здесь вот, если вы сюда посмотрите, там бесконечное пространство. Если долго стоять, можно туда уйти. Так что это та самая труба, о которой говорят. Посмотрите, видите? Точно, вообще уходит туда. Ой, тут когда мне надоест все в этой жизни, я встану сюда и улечу. А главное, что вот здесь, да, ты видишь, сначала узбекская, а уходит дальше, ощущение, что это римский поток куда-то, да, вот тут переходит вся вот узбекская культура куда-то. Узбекская культура, и вот русская, вот видите, как это сочетается. Какие колонны, Да, вот это. каждый отдельный сюжет, правда, все. Это были просто столбы. Вот я подумала, что можно их так описать. И главное, что все это же сделано в тот период, когда все поголовно приглашали какие-нибудь западных евроремонты. Ужасная гадость. Это музей. Как моя мама и сказала младшему внуку своему, говорит, мы с тобой здесь будем поговорить. Хорошо. Я так спросила. Сердце болит и волнуется. А здесь, обратите внимание, это же не просто ступень. Молодец, Андрей, молодец. Именно это я подбирала очень долго, потому что это могло сразу выйти и стать китчем, если что-то здесь было бы не так. Я очень много над этим работала. Мне кажется, это просто все главные архитектурные журналы мира должны бороться за право. Так оно и должно быть. Из этого дома не хочется выходить никуда. Я хотела сидеть и рассматривать. Это своего рода медитация. Ну, прихожу и на 4 ногах иду куда-нибудь и ложусь